приветствия начальнику училища Гвардейского высшего танка командного училища имени Верховного Совета генерал-лейтенанту танковых поезд Кутенкову Юрию Федоровичу. Дорогие друзья, я очень рад, что спустя 30 лет вы собрались на этом плацу, где вы были молодыми ну, сейчас немножко постарше-то, но зато здоровыми, крепкими-то, хорошими-то. Молодцы. Волгий путь, 30 лет, это не три дня так. 30 лет прослужить. А некоторые еще и служат, да не только служат. он Никитенко стоит, он еще мокрый такой, бегает и говорит, товарищ генерал, все у меня в порядке. Я говорю, молодец. Ну и остальные тут есть товарищи. Так, недавно я был в Красном путе, тоже встретился с нашими выпускниками. Много наших выпускников. И самое главное, что, вы понимаете дело в чем? Вот я прослужил долгий период, почти 50 лет. До этого периода у нас было пять танковых училищ. И нигде, ни в одном училище нету такого роста, нету такой организованности, как вот сегодня собрались вы на 30-летие. Я желаю вам доброго здоровья, долгих лет жизни, большого семейного счастья и всех вам благ. Спасибо, ребята, за то, что приехали. Слово предоставляется командиру второй Юрию. мне командиров которых, к сожалению, нет с вами уже. Поздравить вас с этим великим праздником для вас и для нас тоже. Спасибо вам, что вы не забываете родные стены учились. Спасибо, что вы собрались в столь сложное, может быть, время и погодные условия. Многие преподаватели, командиры вложили в душу у вас. Вы с честью и достоинством принесли кто уже закончился, а за кто еще продолжает как поприще вооруженных сил Советского Союза. Спасибо вам еще раз за ваше внимание за то, что вы собрались сегодня в столь знаменательное событие, пристрелитесь. Немножко остановлюсь, Это сын моего хорошего друга, с которым я учился в Академии прометантиловой ходьбы. Но тогда еще отец был холостяком. Как раз на выпуске он женился. А уже приехал я в Германию, к ним в гости. Ну, я служил тоже, заехал по пути первый раз. Уже они лежали в кровати двое. Он и сестра. Видите, отец работал хорошо. Дорогие друзья, ровно год назад было 65-летнего нашего гвардейского славного училища. И организационной группой нашего батальона было принято решение, чтобы мы сегодня все собрались. И я бы хотел сказать, что большое спасибо всем, кто приехал, кто отложил свои дела серьезные дела со всех концов, будем сказать, нашего бывшего Советского Союза, для того, чтобы встретиться с друзьями. И я думаю, что никто из вас не пожалел об этом. Потому что наше училище, которое нас выпустило, оно в первую очередь сформировало нас нормальных людей, офицеров. Потому что даже спустя 30 лет мы сейчас проходили по этому полцу, и никто из нас не потерял ритм. и риф. Закалка – это душевное состояние офицера, которое остается за всю жизнь. Оно говорит о том, что мы нормальные, мы в строю. Многие добились в бизнесе хороших результатов, многие просто добились жизни того, чего они хотели. И все это благодаря тому, что на юности нашей вот эти стены, эта э, аура нашего училища, которая неповторимая, вот, под руководством нашего, ну, скажем, мудрого генерала, который мог наказать, мог простить, но мы все помним о том, что Юрий Федорович и наше училище было и остались за самое дорогое. То, что у нас было, мы об этом никогда не забудем, я думаю, от всей души. Спасибо. Слово предоставляется начальнику факультета, полковнику Серпухову Александру Васильевичу. Товарищи генерал, товарищи офицеры, я буду крат. Мы были, есть и остаемся лучше. Харьковская гвардейская по оценке войсковых командиров, которые реально дают объективную оценку качества нашим офицерам, выпускникам, подтверждает, что мы есть лучшие на этом этапе, как и в предыдущий год. Наша гвардейская живет, мы развиваемся, несмотря на те трудности, которые имеются во всем нашем государстве. И дай Бог мы вернем статус института, дай Бог мы вернем опять командиров танкистов на родную землю. И будем 3Т Харькова продолжать служить. Большое вам спасибо. Счастья удачи. Товарищи, по традиции нашего училища нужно возложить цветы памяти Кукашова. Возглавляют выпускники первой роты Бесеев, Беседин и Борисов. первого батальона выпускников 80 -го года олимпийского выпуска вручить от президента российского общества организационного комитета победы, так как наш уважаемый Юрий Федорович Фронтовик вот эти памятные сувениры и подарки. В частности, вот медаль, подписанная президентом этого фонда. Потому что Юрий Федорович Кутерков, я думаю, много людей да, многим людям у тебя жизни, в том числе вот стоящим здесь. Прошу, попланишь Начинаю Спасибо за подарок. Я да, строго. Когда живет, взрослый, как говорят, на очень тяжело переживать. Что тебя так благодарят, вот как сейчас в я на стране, Спасибо вам большое за Я очень рад, что здесь много раз народу собралось. Вот такие. Я буду краток, потому что жалко. Значит, традиционно сложилось, что возлагаются цветы, памяти по одному и, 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 танку тоже. И традиционно также от выпусков дарят подарки Юрию Федоровичу и в наш родной музей Училище, которое в Чернокорце находится. Значит, от имени нашего батальона значит, э, подарки. Э, юбилейные часы, которые каждый из вас тоже такие же получат. Мы такой же часы с надписью 30 лет 7680, э, обелиск танка и все прочее. Это э, наш, так скажем, подарок музей училища. Спасибо такой журнальный столик в музее училища есть книга э, памятная книга которая там автографы стоят. но она так на столике савдепа с которым стоит поэтому вот такой столик от нашего выпуска э, здесь года выпуска 30 лет 76-80, внизу дата но он разобранный сам соберут ребята сами его. ну и план дальнейших действий сейчас без пяти 11 Значит, 12, пол первого мы собираемся все на первом этаже в э, Курсанской столовой. Помните, где она находится, надеюсь. Вот. Полтора часа, где-то в районе полутора часов. Сейчас, значит, по казармам э, вот детей там жен на танки, на технику. По кафедрам все открыто, пожалуйста. знамя. на трауч! Шагом!

Вот. <сесс issuing> вот с этого я начинал место. Саша, а 거는... здесь койки были две вот так вот, вот так? А. Койка кольки да. здесь полную стояли, немножко сюда положили. Вот здесь я спал, вот здесь Серега Ильич порой а, да. exactly. вот здесь, Саша, вот здесь вот.

также да? варил, по той да, же методике, все доказал. что включение, даже платы остались. Не, полы те же. Но впечатление оказалось, что вот такая большая. А вот кажется, позже как будто 100 человек. Incomes. 100 человек. 100 да? человек. В глазах вы